Юрію, пісня, яку ти сьогодні будеш співати на сцені, це своєрідний експеримент для тебе. Ти залишився ліриком, але пісня відтепер сучасна. Так, звичайно, я дуже хвилююсь. Все ж таки, це ліричний рок, і Я думаю, що в мене все вийде. Ти не боїшся експериментів? Ну, ви знаєте, так я боюся, але життя одне і треба з ним експериментувати. Юрий, такие дорослі слова. Я хочу, чтобы сейчас на сцене ты был таким самым дорослым. Успіху тебе! Виконувати пісні Святослава Вакарчука завжди дуже складно, тому що Святослав Вакарчук відомий артист з власною манерою виконання, і виглядати виграшно на тлі такої зірки завжди дуже складно. Але я впевнена, що Юрій Привика виконує цю пісню на власний манер. The you yeah. Это был Юрий Привыка с песни, название которой на разные лады произносят жители нашей страны в разных городах и весях вот уже на протяжении целого месяца, потому что, знаете ли, не май месяц, действительно холодно. Я думаю, что пора согреть, прогреть атмосферу в зале. Это будет делать Олег Скрипка. Олег, вы говорили, что Юра дает вторую жизнь народным песням. А как вы считаете, удалось ли ему перепеть Бакарчука? Ну, це абсолютно абсолютно інша версія, тому що в тебе дуже відрізняється вокал від вокалу слави. І що мені особливо подобається в тобі. Ну от саме в цій інтерпретації це поєднання енергії і шарма. Це от, ну, якщо можна собі уявити в рок-музиці високий стиль, нам ти нам його сьогодні. Ти подарував. Дякую тобі. Дякую. Светлана Лобода, твой тренер, она разрывалась между желанием прослушать абсолютно все ноты, все выступления и незаметно отправлять смс Светлана, сколько все-таки смс вы успели отправить за Юру? Я бы с удовольствием, но смс отправляют мои друзья, близкие, наши родственники, все люди, которые находятся в этом зале, которые голосуют сегодня за Юрию, привыкну. вот я бы нажала кнопки, если бы были еще, я бы понажимала. Вот это по моей параде. Я считаю, что Юра уникальный ребенок, как и все ребята, которые сегодня в моей команде. Я считаю, что Юра очень сказочный персонаж. Он для меня чистый эльф. Хотя твоя мама говорит, что ты дома абсолютно не сказка. Ну вот понимаешь, но для меня так сложилось. Я считаю, что... Вот за такого мальчишку, как ты, нужно всегда бороться, потому что, потому что в тебе есть такое, такая чистота, такая проникновенность, и ты безупречно талантлив. За такого мальчишку я отдаю все свои голоса сегодня, и я хочу, чтобы зрители поддержали тебя, потому что все мамы, которые сейчас смотрят на нас, я уверена, нажму за тебя СМС, потому что ты этого достоин. Спасибо тебе за выступление. Если вы привыкли к Юре привыки и не хотите от него отвлекать, тогда действительно жмите. Я рассказываю, как и куда. Если вам понравилось выступление Юры, голосуйте за него, звоните 0 910 2807 или отправляйте смс-сообщение на короткий номер 9969 с цифрой 07. Это Юра Привыка из команды Светланы Лободы.